будет комфортно всем. Что делает нормальный человек, когда переезжает в новый дом? Он спрашивает, а сколько будет этажей? А куда смотрят окна? А какая форма крыши? А какая будет планировка? Точно так же спросите у кандидата у президента, как ты поменяешь суд? Как ты обеспечишь местное самоуправление, чтобы отсюда не ездили с сумками в Киев? Как ты добьешься того, чтобы культура каждого человека была ценностью для страны, Они ему насаживали то, что кому-то какой-то дядя в Киеве решил в этот день отпраздновать. Спросите его, как он будет обеспечивать конкурентную экономику без олигархов. Спросите их, как. А потом спросите, с кем. Потому что, когда говорят о больших реформах, очень часто нам дают фамилии, от которых дрожь по телу. Я, например, узнал, кого назначили сюда в Одессу, в Киеве, в моем родном Ровно. Как бы так мягче сказать? Офигел. Но именно это нужно закончиться, если мы будем не избирать, а нанимать власть. Спросите, как, с кем и когда. И только после этого изберите того президента, который вам даст план. Наоборот. Я работал на заводе главным конструктором, я знаю, как это называется. Техническое задание выставили мы. Площадка справедливости, новые суды, милиция, прокуратура, крепкое местное самоуправление конкурентная экономика без олигархов и разрешительных процедур чиновников, культура, объединяющая народ и развивающая страну в ее всем разнообразии и богатстве. Можно называть еще важные вещи, но вот мы дали главное. Без этого страна не изменится. И это техническое задание всем, кто хочет быть у власти. Поэтому спрашивайте у них, как, с кем, когда. И последнее. Я потом отвечу на вопросы, но вот последнее, что я хотел бы сказать. Много говорят о том, что Украина противостоит друг другу. Первая фраза, с которой я выйдя из тюрьмы, поехал во Львов, а потом в Харьков, звучала так. Нужно строить новую Украину, в которой будет прекращена украино-украинская война, в котором, наконец, украиноязычный демократ признает за русскоязычным гражданином право на полный украинский патриотизм. Пожмет его руку, обнимется и будет вместе строить страну. Я знаю моего друга из Волыни, его, наверное, многие знают, Игорь Грузь, руководитель самообороны Волыни, воспитанный Трезубом, в полных бандеровских традициях. И вот он написал в своем фейсбуке, после улицы Грушевского я начал думать о том, что русскоязычные киевляне не меньше националисты, чем я. Потому что бутылки мы, бутылками с зажательной смесью мы отбивались все вместе и понимали друг друга с полуслова, несмотря на язык. Я, конечно, не хочу, чтобы нас объединяли боевые действия. Но я хочу, чтобы каждый из нас прекратил в душе украину-украинскую войну, навязанную нам из Кремля и разъедающую эту страну уже столько столетий. Да, безусловно, украинский язык как младший, как слаб, слабший в нынешней ситуации, ему есть всего 20 лет государственного статуса, должен дальше пользоваться всемирной поддержкой государства. Для меня это аксиома, для меня это вот мое желание. Но это не означает ущемление какого-либо другого. И я скажу сейчас фразу, которая может быть кому-то и не понравится, но я считаю, что нужно признать двуязычие в обмен за евроинтеграцией и вместе построить комфортный европейский дом. Нет. Дальше наши дети будут уже говорить по-украински, а внуки думать так, как они засчитают нужным. Но сегодня нужно прекратить навязанную нам Украину украинскую войну. И последнее. Я физик по образованию. А меня на физике учили, что ток течет, если есть разница потенциалов. У нас разная страна. Я с Волыни, вы с Одессы. У нас, наверное, разная история и разные ну, отношения к некоторым вещам. Но, наверное, в этом можно находить кайф а не место создания конфликта. Одна умная женщина, дочь нашей гениальной Лины Костенки, Оксана Пахлевская, объяснила мне, вот как это делается в Европе. Если вы знаете, есть такое слово «идентичность», то есть чем человек себя представляет. Нельзя рассматривать его как единое целое, говорит она. Разделите его. Идентичность местная. Я родился в Одессе, а я родился в Ровном. И у нас разные отношения к истории. Так получилось, что Украина была в разных империях. Одна в австрийской, а потом в Польше, другая в российской. А потом даже чуть-чуть соседям досталось. Так вот мы разные, и у нас история разная. Давайте признаем, что каждый из нас имеет право ставить памятники тем, кого считает героями. У меня это Шухевич, у вас это Скажите кто? Вы скажите. за забоет. Давайте договоримся о том, что если люди на какой-то территории считают своим героем кого-то из тех, кто освобождал этот край, какую-то часть истории, это ваше право. И никто не имеет права вам диктовать иное. Но в то же время мы все вместе договоримся о том, что садистам, убийцам, террористам и организаторам геноцида не место на украинских площадях. Невозможно, чтобы влюбленные в Одессе встречались на улице имени террористов. Невозможно, чтобы дети шли в кино имени убийцы. Невозможно, чтобы молодая пара регистрировалась в новой квартире, названной в честь организатора геноцида. Все остальное возможно. Все остальное в ваших руках. Давайте не будем диктовать из Киева, кому какие памятники и какие песни петь. Вторая идентичность. Мы с вами украинцы. У нас разное прошлое, но у нас одинаковое настоящее. У нас один враг – мафия и беспредел чиновничества с олигархами. И у нас одинаковое желание жить дружно, э, заможно, Богат. богато. Э, в конце концов, весело. У нас одинаковое чувство сегодня. И у нас мы должны договориться о общем будущем составляющей части Европы. Друзья, которые слышат нас сейчас, не отходя от диванов, они стоят на площади. Не бойтесь, ЕС. Многие рассказывают, что мы хотим навязать людям вступление в Европейский Союз. Даю вам слово и отвечаю за него, потому что это слово закона. Вступление в члены ЕС Украины возможно только после референдума. Сегодня речь идет лишь о заключении полномасштабного торгового договора с Европейским Союзом, одним из самых больших рынков планеты. Он должен нам дать новую экономику. Кому непонятно, что старая советская рухля не может прокормить эту страну. Мы должны создавать новую экономику, а значит нам нужны новые технологии, новый менеджмент, новые рынки сбыта, а это и есть Европа. Но это не означает, что мы будем строить великую украинскую стену с нашим северным соседом. При всем том, что вытворяет сегодня Путин, моя формула одна. Нужно дружить с русскими, да, но никогда не дружить с Кремлем, нет но с русскими мы дружили, дружим и будем дружить. И мы с ними будем торговать. И я уверяю, что в Европейскую Украину они приедут больше, чем нынешние матросы. Я уверен, что русский бизнес, который замородовали кремлевские, кремлевские деятели, явится сюда в честную экономику намного больше, чем под Януковичскую мафию. У нас будет нормальные отношения, у нас будет взаимообогащение наших двух народов, но никто не будет указывать, кто из нас старше, а кто из нас младший. И никто не будет навязывать нам форму нашей будущего. Уверен, что так будет, потому что так было с Прибалтикой, так было с Польшей, так было с Литвой, так было с Болгарией, так было с Словакией, со всеми странами, которыми русские пообежались, смирились, а теперь дружат и торгуют намного лучше, чем до того. Ведь дружить в бараке очень невыгодно. Это не дружба, это просто взаимовыручка. А вот дружить на воле намного более интересно и весело. И так будет здесь, в Украине, с новой Россией. И последнее в этом контексте. Европа. Мы подписываем только договор, еще раз хочу подчеркнуть. У нас такой есть в Российской Федерации, к сожалению, не исполняется. У нас такой есть с Турцией. Такой будет и с огромным западным соседом Европейский Союз. И уверен, что это не будет мешать никому, наоборот, он будет давать возможности. Уверен, что у нас впереди преобразование страны. Друзья, поэтому хочу вас попросить, вы все понимаете что будет очень непросто. После следующего исполнения гимна и подписания соглашения об ассоциации мы не станем жить Европе. Все будет зависеть только от нас. Я всегда это сравниваю с экзаменом. Когда молодой человек или девушка поступает в институт, она выполняет некий набор тестов. И вот мы сейчас прошли все тесты, и нам дают возможность вступить в некий институт в новой жизни. А теперь все будет зависеть от нас. Если будем дурака валять, пить пиво и э, заниматься Погуливать. дальше разворовыванием наследия Советского Союза, которое практически уже нечего то и воровать, значит мы вылетим. Вылетим с первого или второго курса института. Если будем тяжко работать головой и руками, станем ценными специалистами для всего мира. Да, нам придется затягивать пояса, зная, что власть это должна сделать первой. И только тогда имеет право обращаться к людям с такой просьбой. Но нам придется пережить тяжелые э, месяцы. Так было в каждой, Европе, в каждой стране, которая шла в Европу и проходила через поезд тяжелых трансформаций. Будет так и у нас. Но смотря в ваши глаза, людей, которые не за деньги, а за, не за корость, а за убеждение, за вот, зон души, стоят здесь, в тревожные дни э, э, зимы и весны Майдана. Я верю, что так будет. Я смотрю в глаза нашей молодежи. Я смотрю, в... которые блестят оптимизмом. Я смотрю в глаза уставших, но мудрых, старших людей одесситов Я смотрю в тех, кто вот хочет завтра начать работать. Кончить воевать и кончить э, делиться с мафией. Я уверен, что все у нас получится. Главное, что мы были вместе. Единство Украины залог ее уникального, классного будущего. Поверьте мне. Если мы все вместе и дальше будем сохранять эту привычку выходить на Майданы и требовать своих прав, все у нас получится. Я счастлив от того, что Майдан 2004 года оказался не единичным феноменом. Оказалось, что это украинская практика – нанимать власть. Да, с одним не получилось. Ну, разве в Одессе я не могу не сказать. Знаете, по этому поводу, когда винни -Пух идет по лесу, вся голова в дерьме, маленький пятачок, я спрашиваю, Винни, что случилось? Он говорит, понимаешь, пятачок, оказывается, дупло, где живут Мухи, совсем не такое, как дупло, где жрут пчелы. И главное, все знают о ком. Да. Так вот, ну не получилось у нас. Но это не повод опускать руки и говорить, что у нас ничего не получится. Получится! Изберем следующее. Если надо, и следующий раз уберемся на Майдане. И еще, и еще. До тех пор, пока наша страна не станет такой же нормальной, как все страны, в которых мы бываем как туристы, но теперь будем как полноправные соседи. Так, Одесса? Так и так. С вашего разрешения я хочу сказать еще одно. Последнее. Я готов буду отвечать на вопросы, только без микрофона, мне кажется, будет честнее смотреть глаза в глаза, если вам будет интересно, я отвечу. Но вот что мне хочется еще сказать. Есть такая фраза о том, что колесо истории крутится, если его смазывать кровью. Это очень страшная фраза. Но именно так получилось в нашей дни. Так получилось, что без крови Украина не смогла выбиться из имперской колеи в никуда, куда эта телега тащилась последние годы. Так случилось, что фраза «Слава Украине! Ответ героям слава!» сегодня обрел смысл не только для Западной, а и для всей Украины. Ведь погибшие представляют всю Украину. От Крыма до Закарпаття, от Сум до Винницы. Всю. Герои Небесной Сотни похоронены в каждой области Украины практически. И сегодня ответ слава героям касается каждого из нас. Каждый теперь знает цену, которую заплатил за настоящую независимость. Друзья, на самом деле это и была война за независимость. И мы ее обрели не в 1991 году. Даже не в 2004. -м. Вот сейчас, вот такой страшной ценой, когда поднялся весь народ. Подчеркиваю, весь, не киевский, а весь народ, который при этом пострадал, заплатил некую свою цену. Мы обрели эту независимость. Мы должны были, я писал эту тюрьме, и оказалось, что это вот было прочество. Мы должны были заплатить, выбороть, даже не знаю по-русски, наверное, даже не изучить, выстрадать выстрадать свою свободу и свою страну. И вот эта цена заплачена. Давайте каждый раз, когда мы собираемся на площадях, когда мы встречаем нового начальника, нового руководителя, старого или нового политика, помнить об этой цене и напоминать им об этом. Я уверен, что... Мы живем уже в другой стране, и никому не дано повернуть ее вспять. Но залогом этого есть только вы. Ни один политик, ни одна партия, ни даже общественное движение, и при всем уважении даже сотни Майдана. Только вы все, которые научились отстаивать свои права здесь, на площади. Вот такие разные люди. Вот вы есть залог этого лучшего будущего. Поэтому, извините, может быть несколько пафосно, но примите мой глубокое уважение и поклон Одессе за то, что она показала себя настоящим вольным городом. И слава Украине!